Если все-таки заболели, на первых этапах простуды хорошо помогает с этим справиться Новамин. Мощный антиоксидантный комплекс. Первые 3 дня ударная дозировка 10 капсул в день. Далее по 4 капсулы. Быстро помогает восстановиться после болезни. Сюда же ЭПАМ 900, респираторный. 10 капель под язык. Если насморк, можно капать в нос по 1 капле 3 раза в день. Также в нашей аптечке в таких случаях всегда есть бальзам широкого спектра действия «Корень». Он очень хорошо помогает при простудных заболеваниях. Пихтовый бальзам для растираний. Его используем в том случае, если столкнулись с навязчивым кашлем. Неважно, сухой или влажный. Много его не нужно, 2-3 горошины достаточно. Он хорошо наносится и очень хорошо впитывает. И обратите внимание, 97% натуральных компонентов.